Тяжелую работу провели, очень большая физическая нагрузка была, фундамент заложен, надеюсь, его хватит для чемпионата мира. И потихоньку, начиная с турнира в Словении, ребята находят, входят в игровой ритм, и на данном этапе это самое главное. Первый турнир, я считаю, что был предназначен для того, чтобы войти в игровой ритм. Второй турнир в Литве, он уже будет больше рассчитан на для того, чтобы наиграть комбинации, наиграть состав, чтобы ребята уже почувствовали друг друга, начинали э, готовиться уже к официальным играм, это уже будет начало подготовки, вот начало офици грубо говоря официальной подготовки к чемпионату мира. У нас настрой один попасть на чемпионат мира, и для этого мы здесь, мы Приехали с первого дня, боремся за место в составе. И если кто-то уехал, это я считаю, что это нормально. Это ничего в этом плохого нету. Обидно за ребят, что они не смогли показать свои э, наилучшие качества для того, чтобы пробиться. Но если они уехали, значит они находятся не в лучшей форме и оставили тех, кто, кто нам поможет больше, чем те, кто уехал.